15.07.2015 года, значит, 8 часов вечера на дежурную часть 102 поступил сигнал о том, что позбыл звонок гражданки города Николаева о том, что ее родственник попал в беду. И попросили за, так сказать, разрешение этой, этой беды 15 тысяч гривен. Путем своевременного выезда, реагирования сотрудников патрульной службы на горячих были задержаны два правонарушителя, жителя Луганской области. Уважаемые граждане города Николаева, я как командир батальона патрульной службы хотел бы вас поблагодарить за то, что вы своевременно подаете информацию в часть о тех или иных происшествиях, и наши сотрудники по-горячему могут задержать тех преступников, которые терроризируют наш город. Поэтому в случае, если у вас какая-либо есть информация, либо вы попали в беду, звоните 102, мы всегда придем вам на помощь. Большое вам спасибо.